Серия 20. Море ветра, берег лабиринт. Часть последняя. Давно не виделись. Ты? Что такое? Тебе нравится читать сказки? И мне тоже нравилось. Я мечтала о другом мире. Сугуру, прости меня за прошлый раз. Я просто... Я сказал тебе правду. Брата похитили, а когда он вернулся, вокруг него начались странности. Когда он был в младшей школе, мальчик, который дразнил его, упал и ушибся. А однажды взорвалась лампочка. Вначале это было несерьезно, потом все хуже и хуже. Проклятие? Когда он был в 7 классе, один парень дразнил его из-за того, что его похитили. Однажды парня сбила машина, и он погиб. А еще один парень сломал шею на уроке физкультуры. Прошлым летом ребята стали говорить, что видели белую руку в школьном бассейне. А вскоре один из них утонул там. И ты думаешь, что это сделал твой брат? Я не хочу так думать. Он все-таки мой брат. Но если ты от него не отстанешь... Такасато. На горе Хо есть пик под названием Кори. Говорят, что на нем живут мертвые. Какай. Тайки решил, что выбрал господина Гёса правителем, не получив откровения. И когда Гёса пройдет церемонию Тентёку и вступит на трон, небеса накажут его. Вот чего боялся Тайки. Когда я вижу Тайхо, мне кажется, что я его в чем-то обманул. Возможно, он не рад, что я стал королем? Тайхо грустит из-за того, что скоро покинет гору Хо. Он попал сюда из Харая и только освоился здесь, как снова должен уехать. Понятно. Приготовления к Тентёку закончены. У тебя еще слишком короткие волосы. Ты такой прекрасный, Кирин. Жаль только, что грива пока не идеальна. Ты не должен стричься, хорошо? А ты все видела? Да, я так счастлива, что ты превратился. Йока, я... Господин Гёса — достойный правитель. За последние дни случилось столько хорошего. Тайки, пожалуйста, береги себя. Прости. Я желаю всего наилучшего и королю Тай, и Тайхо Тай. Небеса будут гневаться. Вначале было 9 провинций и 4 народа. Правители знали и законы, и мудрость. Но они презирали своих подданных, что не знали высшей мудрости. Правители отвергали мирскую мудрость, справедливость, гуманность и земные законы. Тентей разгневался и наказал их. 9 провинций и 4 народа пали во прах. И все вернулось к истокам. Новый мир был создан разумно и должен управляться правильно. Тентей создал 13 королевств. Какай и Горухо в Центральном королевстве доверили Сейоба. А в остальные 12 назначили 12 королей. Короли должны править и соблюдать закон.
Так начался наш мир. По наказу богов в мире должны царить добро и справедливость. И это все? Похоже, да. Мы получили Тентёку. Теперь надо возжечь благовоние и закончить церемонию. Коронован! Двери Дворца Года открылись. Хакути прокричал. Что это значит? Птица сообщает нам, что в другом королевстве прокричал Хакути. Его крик раздался в королевстве Тай. На трон взошел новый король Тай. Когда Тайки выбрал короля, он вернулся с ним в Тай. Столица Тая Коки, а королевский дворец называется Хаккей. Тогда я видела Тайки в последний раз. Я не могла знать о том, что Тайки боялся неправильно выбрать короля и страдал от чувства вины. Что это? Собака? Нет, не собака. Не знаю. Я все время вижу перед собой эту картину. Наверное, это что-то вроде грифона. Придуманный зверь? Может, попробуешь нарисовать что-нибудь настоящее? Натюрморт, своих друзей, пейзаж. Простите. Ты меня слышишь? Учитель Икута? Я отношусь к тебе так же, как к другим ребятам. Такасата, ты мой ученик. Я буду думать о тебе даже, когда ты закончишь школу. И я хочу, чтобы ты открыл глаза и посмотрел вокруг себя. Я знаю, ты будешь отлично рисовать. Кори, расскажи мне, что тебя беспокоит? Ничего. Если ты скучаешь по Ньюсен, так и скажи. Ты такой замкнутый. Дело не в этом. Тогда в чем? С тех пор, как мы живем во дворце Хаккей, ты всегда рядом со мной. Это очень лестно. Но мне кажется, ты меня за что-то упрекаешь. Я боюсь, что причиняю подданным страдания. Нет, я... Можешь идти. Отдохни немного. Но... Иди. В другую сторону. Тайхокей. Сердечно поздравляю тебя с возвращением в свое королевство. Большое спасибо. Как только я получил приглашение короля Тай, я решил первым поздравить тебя. Что-нибудь не так? Нет, ничего. По-моему, что-то случилось. В Тай такой холодный ветер. Я знаю, что здесь добывают много гёку, и в королевском дворце все украшено им. Понятно, почему гражданская война не прекращалась. Ты не хочешь присесть? Нет, спасибо. Король Тай сказал, что ты сделал Татецу своим сиреем. Да. И ты превратился в единорога? Да. Как жаль. Я надеялся, ты будешь рад этому. Тайки?
Что случилось? Тайхо, ты когда-нибудь жалел, что родился Кирином? Никогда. А о том, какого правителя выбрал? Конечно, нет. Я хочу быть таким же спокойным. А ты о чем-нибудь жалеешь? Я сделал то, что нельзя исправить. Я не получал откровения о господине Гёса. Не получал откровения? Никакого знака не было. И ауру Оки вокруг него я не видел. Что мне делать? Как исправить ошибку? Все это обман. Что теперь будет? Тай придет в запустение? Когда Тентей накажет короля? И что будет с жителями Тай? Прости. Сейчас мне нужно уехать. Парадное платье? Нас снова посетил Тайхо Кэй. Ему нужно о чем-то поговорить с нами. Тайхо Тай. Со мной король Н и Тайхо Н. Король Н. Рад познакомиться. Кори, поклонись. Обычно Кирин не кланяется никому, кроме господина. Но дольше короля Н правит только король Со. К его величеству надо относиться с большим уважением. Да, простите. Что такое? Ничего. Что случилось? Может, Кирин Тай имеет что-то против Н? Вовсе нет. Тайки, что ты делаешь? Понятно. Он все-таки задумал недоброе против Н. Король Н не обязан посещать вас до дня официальной коронации. Сегодня он здесь только по просьбе Тайхо Кэй. И вот как ты ему отплатил. Как ты смеешь не уважать меня? Ты же такой юный Кирин. Тайки не любит королевство Н. А может, это был приказ короля Тай? Он приказал тебе не кланяться королю Н. Это неправда. Тогда я требую объяснений. Иначе я посчитаю это враждебным действием Тай против Н. Тайки. В чем дело? Не можешь даже притвориться вежливым? Тебе надо просто наклонить голову. Хватит! Прекрати! Он уже еще ребенок. Ты в порядке? Все нормально? Присядь. Кирины так заботятся друг о друге. Идиот! Ты зашел слишком далеко. Тебе что, нравится вести себя так ужасно? Я слышал, что король Н скоро в решениях, но я не знал, что он так безрассуден. Это вы придумали так сделать. А вы оказались слишком жестоким. У тебя нет чувства меры. Вот видишь, Кирин не может принести неверную клятву. Это невозможно. Да что ты знаешь о Киринах? Ты просто король. Я думаю, я плохо объяснил. Это была моя ошибка. Откровение — это не что-то, что можно увидеть. Откровение — это не глаз с небес. Ему не сопутствуют никакие знаки и видения. А как же Оки? У правителя есть особая аура Оки, но ее тоже нельзя увидеть глазами. Признаюсь честно. Когда я встретил королеву Кэй, Дзюкаку, я сразу понял, это она. И в то же время я видел, что она не сможет править страной. Ей не хватает для этого
многих очень важных качеств. Правда? А я думал, что король может разрушить королевство. И когда я его встретил, то решил, что не надо вести его в этот мир. Я знал, что она не будет хорошей королевой, но ничего не мог поделать. Пойти против откровения невозможно. Даже если Кирину не нравится правитель, он ничего не может поделать. То, что Кирин кого-то выбрал, само по себе есть откровение. Вначале я очень боялся господина Гёса, но когда я видел его, я был счастлив. А когда узнал, что он уезжает, мне стало грустно. Кирин счастлив рядом со своим господином и грустит, когда не может быть рядом с ним. А я бы с радостью отдохнул от своего. Ты сказал, что боишься короля Тай. Но это не страх. Это благоговение. Тайки, ты встретил свою судьбу и сопротивлялся ей. Кирин по своей природе может склониться только перед своим господином. А значит, ты выбрал настоящего короля. Да, Если бы я сразу смог все объяснить. До сих пор я жалею об этом. Но в тот день Тайки был счастлив. Это правда. Ты всегда мало говоришь. Ваше Величество. Но это очень хорошая история. Ваше Величество, куда вы? Кейки, вы с Тайки родились на этом дереве? Здесь Ньокай. Она охраняет новый плод Ранка. Да. А какого королевства? Это ранка нового Кирина королевства Ко. То, что Кирин кого-то выбрал, само по себе откровение. Тебе пришлось так долго ждать. Но теперь я готова принять Тентёку. Не притесняй подданных, не начинай войны, не вводи слишком высокие налоги и слишком суровые законы. Не жертвуй собой, не иди на поводу у других. Поступай правильно. Мир среди подданных – сильное королевство. Тентёку – собрание правил здравого смысла. Здравому смыслу бывает трудно следовать. Верно. Кейки, ты сказал, что когда ты встретил Йоо, ты понял, она не годится в правителе. Да. А когда ты встретил меня, ты подумал так же? Я подумал, что... И что же? Я подумал, что ты можешь стать великой королевой. Интересно, что сейчас происходит в Тай? Я не знаю. Но на дереве Сясинбоку нет нового ранка Кирина Тай. Значит, Тайки где-то живет. Где он может быть? Он мог оказаться в другом мире. Тайхо Эн часто бывает в Харае в поисках Тайки. Ясно. Если он вернулся в Японию, может, он этого хотел? Вдруг и я когда-нибудь захочу вернуться. Ваше Величество. Я хочу с ним познакомиться. Смотри, Кэй-Кэй, это Зуюн. а что такое Зуюн? Это священное облако. Оно появляется в небе, когда новый правитель отправляется в королевский дворец. Здорово. Наконец-то новый правитель избран. Говорят, Икута ударил Такасата. Скоро у нас выпускной. Думаешь, это проклятие? Учитель внезапно вывернул на встречную полосу. Я не пойду. Не хочу этого видеть. Он не мой сын. Когда он исчез, его подменили. Мама!
Учитель Икута отругал меня, велел не придумывать картины. Но я не придумывал. Когда я это рисую, то чувствую, что почти вспомнил что-то. А просто забыть ты не можешь? Сейчас ты живешь в этом мире. Тебе и не нужно ничего вспоминать. Но когда я пытаюсь вспомнить, мне очень хорошо. Как будто я был счастлив где-то, когда-то. Я так скучаю по этому месту и времени, что мне больно. И еще мне кажется, что я забыл что-то очень важное. Как будто нарушил очень серьезную клятву. Смотрите, черный кирин. Это такая редкость. В январе 1932 года эпохи Ваген Кокки вернулся на гору Хо. В королевстве были подняты флаги Кирина. Летом того же года генерал королевской армии Саку Гёсо вступил в Какай через ворота Рейкон. Он отправился на гору Хо, где Тайки поклялся ему в верности. Вскоре Гёсо включили в списки бессмертных, и он взошел на трон как король Тай. Падал снег. Тяжелый, мокрый. Он все шел и шел. 12 королевств. Серия 20. Море ветра, берег лабиринт. Часть последняя.